Дякую. Фирцов Егор Павлович блок петра Порошенко Будаска. Уважаемые коллеги, уважаемый вице-спикер, вчера Валентин Наливайченко пробыл больше семи часов в Генеральной прокуратуре Украины, давая показания по делу Геннадия Корбана. Действительно. Прокуратура очень скрупулезно расследует это дело, но в то же время вызовов в Генеральную прокуратуру Бондаренко, Бойко, Вилкула, донецких сепаратистов мы не видим. Я не понимаю, почему с такой же напористостью не расследуются дела в отношении БРДСМ «Нафты», бриллиантовых прокуроров, донецких сепаратистов, международных офшорных компаний. Я убежден, что перед нами факт избирательного правосудия. И пока мы с этим не разберемся, парламент далеко не уедет. Я требую расследовать не только действия, связанные с политиками, которые не разделяют действия этой власти, но и требую расследовать действия которые, политиков, которые представляют именно эту власть. Коллеги, пора положить наконец, конец беспределу действиям Генеральной прокуратуры Украины и уволить прокурора Шокина, который позорит страну и крышует действия коррупционеров и сепаратистов. И, наконец, я хотел бы объявить о том, что сегодня в 17.00 проводится антикоррупционный форум всех депутатов, которые изъявляют желание бороться против коррупции мы все приглашаем на это мероприятие. Я уверен, что на этом мероприятии прозвучат реальные факты, проблемы, реальные фамилии коррупционеров. И только таким образом мы сможем привлечь общественное внимание и власти, которая должна расследовать реальные уголовные дела, и общественности. Я убежден и я очень надеюсь, что после этого форума правоохранительные органы заведут десятки, а возможно и сотни уголовных дел, которые будут доведены до конца. Спасибо.